Під час революції 1905 року Російська імперія отримала шанс надолужити змарновані можливості для розвитку самоврядування. Що відбувалося в Росії в Російській імперії дуже похоже на що було в Європі, але заняти. І а, після 5 року Російська імперія мала ну, більш менше. все, что было в европейских странах, было городские думы, было независимые судьи, было легальные профсоюзы. Но это, конечно, не в развитом, все не было развито полностью, но они существовали. И с седьмого года Николай Просто решил, что это хватает. У него тогда был достаточно силы, чтобы отложить. И я думаю, что это был ключевой момент. Потому что до седьмого года двадцатого века можно сказать, что постепенно Россия была на европейском пути, особенно если мы говорим о местном самоуправлении. А после этого это стал более централизирован. Он хотел, чтобы был очень сильный такой это, иерархия власти и так далее, и так далее. И потом Россия началась отступить от европейского модела.